Додому прийшли. Ні, ну в чому справа? Хто ви? Водоканал. Чого ви сюди прийшли? По наряду По якому наряду? Ну так ідіть поручайтеся сюди, що ви прийшли. Як що Так, хлопці, давайте виходьте. Давайте. Я вас сюди не кликав, забирайте Відчонку. свої монтіровки і шурухи. От канал, от так і приїдете додому і скажете. Відчонку. Просто Просто не треба, так, просто вискучити. спокійно мені нічого робити. Відчонку. Я вже підключав. А ви не заварите, через мій труп. Ну так зараз приїде міліція. Та приїх... ніхто не приїде, так приїде міліція і разом з вами і поїде. Що міліція? Хто вони такі тут? Ну, просто... ну так і все, хлопці, давайте допомігти. Я щось? спокійно собі зробив, ви вже відрізали мені воду, ви як окупанти. Ну, так, знаю, так ви окупанти. Дивіться, що ви, зроб... ви окупанти відрізали мені воду, я її включив. Що ви ще хочете? Я знаю. Все, які питання. Не треба, ви нічого не зробите. Ви вже зробили, все. Я ви... Я розумію, що ви окупанти. Ти... Я до вас додому приходив, відрізав щось. Я розумію. Все, хлопці, які питання? Це робота окупація, Ви над людьми знущаєтесь. Яка це робота? Я прийду до тебе додому і вимкну тобі воду. Скажу, мені сказали, бо мені гроші платять. Мені. Все рівно, що вам сказали? Я кажу, що ви займаєтесь окупацією, хлопці. Ви такі самі люди, як і я. Я до вас додому не приходив. Будь ласка, їдьте собі, все, скажіть, мене не пустили. Все, вас не пустили. Дзвоніть, куди ви хочете дзвонити. Поліцію, СБУ, куди ще? Давайте, хлопці, щоб собака не гавкала, щоб ми не сварилися, будь ласка. Добре? Не, ну, так треба, ти знаєш. Кому не треба, то й не робить. Заставляють, треба. Не, не можуть тебе заставити нічого робити Заставляю. проти твоєї волі. Так. Та? Яким чином? Увольняйся туди, я скажу. Увольняйся, так а що ти? Ти не хочеш звільнятися, хочеш приходити і відрізати воду людям. Ти що їй давав сюди? Ну ти їй що давав сюди? Ну реально, ти її сюди давав. Не. Я до тебе приходив додому. Я завтра прийду до тебе, вимкну світло, скажу, бо мені сказали. Ну, що там та мені не треба нічого вирішувати. Я на них зверху клав, кладу і буду класти, так і мені перекажи. Ви такі самі люди, як і я, що ви хочете від мене. Ну, які питання, ви кажете, мені, нам наряд. Який наряд? Мені наряд завтра дадуть прийти тебе додому блять, і застрелити, тому що мені за тебе заплатили бабки. Я скажу, извини, братан, мені заплатили за тебе. Нормально буде? Ти що мені скажеш? Ну добре тоді, хуярь мене, так, да, блядь? Раз тобі заплатили. Ну так виходить, ну я, ну як виходить? Та мені не треба нічого вирішувати, мені ще по з ким що вирішувати. Я вас попросив хлопці, піти. Будь ласка, підіть. Я ж по-людськи з вами. Хто надав наряд? Хай він, блядь, приїде сюди, блядь, і відріже, блядь, цю воду. Хай він приїде, відріже той, хто надав наряд. Хуй він сюди приїде. Та бо ви ще казле відпущення, це ви. Ну, так а що, якщо ти не спориш зі мною, що ж ти тоді хочеш, я ж тебе не примушу щось робити проти твоєї волі. Пацани, виїжджайте, тому що я зараз поріжу, блядь, всі колеса вам, блядь. Що воно вам треба, ви будете за свої гроші робити. Треба воно вам? Не треба. ну. Я ж до вас додому не приїжджав, вам не погрожував, воду відключить світло чи ще щось, бля. Що це за хуйня, блядь? Ти, ти в той раз теж приходив тут розказував басню, ну так що я не пам'ятаю, я чувак. Я теж можу знайти, де ти живеш. Ти живеш в цьому місті, де і я, і прийти до тебе додому, відрізати тобі світло і воду і сказати, ну, мені сказали. Чого ти ну, наряд є. Та які офіціально, хто вони такі до мене? Вони хто тебе такі? То, але... Ну, так вони і тут ніхто. ну, Так ти виконуєш наказ, бля, якогось хуя, бля. Який тобі сказав щось зробити, а ти навіть навіть не знаєш, бля, чого, тому що він написав, бля. Знать будуть всі, я знімаю у мене прямий ефір, блядь, де ти, блядь, працюєш, блядь, де він працює, блядь, де цей хлопець працює, де цей працює. Усіх у вас є діти, жінки і батьки, блядь. Вам хуй єлать, а люди дивляться, що ти робиш, блять. І твої діти будуть дивитися, блять, і батьки, і хто в тебе є, родичі. Я ти приїхав до мене додому вимкнути мені воду. Ти що, з дурі чи що? До дому, а куди ти приїхав? Ти, я тебе кликав, просив. Я особено. Ах, як це ти при чому? Та розуміє? нахуй мені той водоканал, хто вони Та йди, такі? Та мені не треба з ними вирішувати. Це ти йди вирішуй з ними, блять, а не я. Ні. Я чому Добрый должен з ними вирішувати? Я чому повинен з ними вирішувати? Ти мені можеш сказати? Выключайте воду отдельно квартире. Я вас... кричаю, вы воду, в квартиру. Я, да. вот. так ну, а что правильно? Я уже в прошлый раз, раз говорил правильно. правильно. Что я не да, говорила тебе или Послушайте. У, тут вас тут вопросы? Вопросы людям, у вас есть вопросы к каким-то людям? А ко всем остальным? остальным? Там дети да. наверху живут, бля. Внизу люди тут, живут, бля. Тут, тут, вам, да вам насрать, бля, пацаны. Вам насрать. Вы в прошлый раз отрезали воду, вам было плохо. У них дитё сверху полгода. Полгода, блядь, дитю. Ну что ты стоишь, машешь головой? Ну что ты машешь? Я не знаю, ты можешь сделать, развернуться и уехать. Ну так и все, да нет. Тебе зачем это? Ты не делай этого. С тебя спрос за то, что делаешь конкретно ты. И ты отвечаешь за то, что делаешь только ты. Больше никто не отвечает за твои поступки. Так вот иди и скажи. Вот иди им так и скажи. Ну. Они мне, мне, так что мне, я тебе уже только что объяснял, если мне дадут деньги, тебя прибить, блядь. Прибью. Ты согласен, а я не прибью, потому что я человек, блядь, и за деньги никого не собираюсь прибивать. Тебе понятно? Потому что деньги это нихуя, это бумажки. Ты считаешь, что ты должен получить зарплату. Потому что тебе похуй, тебе нужна зарплата. А тебе похуй! Твои, да как это есть возможность, ты вообще ты понимаешь, что ты делаешь? Ты его. Людей отрезаешь от жизни, обеспечения важного продукта, вода. Ну понимаешь. так если... Мне не надо никому объяснять, ты приехал. Я вот я с тобой я я разговариваю. Я так, я разговариваю. Я так ты рабочий. Слышишь, как ты рабочий, не ты ты не рабочий Киллер тоже рабочий. Что ну, оно так правильно? Шону Шо так правильно? Шо Шо Потому что он ебется в душу за деньги. Ебется в душу. Бессовестный, блядь, он, блядь. Потому что ему похуй кого валить. Так и тебе похуй кому резать воду. Ты пришел, ты пришел и говоришь, мне наряд выписали. Что тебе наряд выписали? Кто тебе, блядь, выписал? Частная твоя структура, кое имеет отношение вообще к людям? Никакого. Ты работаешь, не государственный, название государств. Название государственное, а она частная. Ну, какое отношение она имеет к людям? Они не к людям, к сетям. Они не имеют никакого отношения к сетям. Они эти сети где взяли? Где они? Они нет. Так ты разберись, они имеют отношение или нет. Ну, так ты ж пришел от них. Что ну, правильно? Ну, что правильно? Ну, что правильно? То, что ты от них пришел, это правильно? Что правильно? А, я говорю, выезжайте, пацаны. Уедем, Вы давайте уезжайте. выезжайте, хорошо? Сейчас я иду за шилом, говорю, выезжайте. Пойдем, да, да жди, да, кого да. хочешь, ты потом будешь ее выталкивать. Я говорю, я иду за шилом. А, ну да, так сейчас ты посмотришь, ты что мне ты хочешь, блядь, на напомнить. Я тебе говорю, ты полю, нет, не оплачу, блядь, не оплачу. Я не тебе не отвечаю пью. за свои слова, что Вы я плачу. Да я мне срать на тот водоканал, да он ко мне И каким делом. Да, пишут, я платят, это ты так думаешь? Я ж тебе еще раз говорю, это так думаешь ты. А на самом деле все совсем по-другому. Пидоры, блядь. Ты шо, блядь, сука, ебланы, блядь. Так, пацаны, вы выезжаете отсюда или нет? Выезжайте, выезжайте, просьба. Машина рабочая, я понимаю, вы на ней сюда приехали, вам ехать. Вы выезжаете? Я говорю, вы выезжаете? Я говорю, вы выезжаете или нет? Выезжай, уже заводи машину. Машину заводи, говорю, уже, вот, видишь, бля, я сейчас буду тебе колесо спускать. Делай это. Да, слушай, ты мне будешь говорить, делать или не делать, я что, не знаю, что мне делать. Чтоб в следующий раз, блядь, не ездили больше. Сука, сейчас возьму другу нож бы этот хуёвый. Не делайте, блядь. Я вас же попросил по-людски выезжать отсюда к тебе, нема. Заебали уже. Попидоры. Блядь, не могу, сука, колеса порезать. Надо ножку, это нормально. Кому? Мне, блядь, кому, блядь да хорошо, нахуй заебали они уже, нахуй, блядь. Эти, сука, кони, блядь. Сука, ездят, нахуй, везде, блядь. Давай, ты хлопцы, седай ты и ты до Я все розумію, блядь. Я така людина, як і ви, блядь. Так ви думайте, що ви робите, блядь, головою не свакуш. Не треба думати грошима, блядь, і зарплатою, блядь. Тебе совість є? Є в тебе. Де вона? Що ти мені тут розказуєш? Ти вже раз прийшов, відрізав, я її включив. Чувак, я знайду, де ти живеш, прийду до тебе додому і відріжу тобі, блядь. І що ти мені скажеш? Бляд? Який в цілий город? Який город? Який О, город? Мене цілий город? Город який! Я, типу, я, я кажу, до тебе додому хтось приходив, блядь? мене... Додому мене... до, дому, до в мене... тебе хтось приходив! Мене... Хто? Мене... Я до тебе приходив. чого ти мене... прийшов мені тут світло виключати? ти чого прийшов сюди? По наряду, давайте по наряду, блядь! А куди ти прийшов? Ти що тут живеш? Ти тут живеш! Які нахуй сіті водоканал! Якого водоканала? Хто такий, бляд, водоканал. Хто такий, блядь, водоканал? Яко? Часна я... контора? Це... Пиздуйте це... в на контору, де їхні труби і там робіть їх, блядь! А це їхні труби. Та це не їхні, вони що їх клали? Де документи, бля? Вони... Документи, де вони їхні? Покажи мені, блядь! Ти бачив документи, коли ти, блядь, справився на роботу, блядь, до них і вони тобі казали, що це їхні труби. Ти бачив їх? Бачив ти їх? особисто бачив ти документи. А що ти прийшов і кажеш це їхні? Це вони тобі сказали. Вони ну так такі що ти мені розкажеш, що це їхні, бля? Що не ти ти даєш, бля? Нічого, я щось не розумію, блядь, це я не даю, блядь, виходьте, блядь, над людьми літніми, блядь, там знущаєтесь, блять. Ну як ви не знущаєтесь, блядь? А як ти собі міг дозволити взагалі виключити воду? І вам по хую, кому ви виключили, блядь. Вам по хую, кому ви виключили воду? А якого хуя ти виключаєш? Що тобі дозвіл давав, блядь? Тобі що люди просили, блядь? А що мені робити, розумієш? понимаєте? Смисли, ти в мене питаєш, що тобі робити? А чого ти, чо ти в мене питаєш? А в тебе робота. така. Ти за себе відповідає не за другу. Не Все, не тебе інше не повинно стосуватися. нам не дав Я вам не, не дав. дав. От докладіть, бля, що вам люди не я дають. Бля. Хай приїде той, блядь, хто дав наряд. Що він не приїде? Хто приїде. А хоч приїде. Ну що такі віслюки, як ти, є, блядь, які будуть іти класти свою башку за гроші, бо тому що йому зарплату, блядь, платять. А що тобі платять? А чого ти прийшов тобі? Ти ж кажеш, блядь, я працюю, бо мені платять гроші, блядь. Мусора тоже так, блядь, говорят, что нам, блядь, мы, мы, мы на работе, мы на зарплате, блядь. Слушай, ты завтра с работы уйдешь, блядь, а ты будешь жить здесь, в этом городе, а тот пидорас, который тебя заставил, ему похую на тебя. Я знаю, в кабинетах сидят. Конечно, блядь, так вы тем более, блядь, а вы все равно сознательно ходите и делаете. И ты говоришь, а что я зроблю, блядь? Ну яйца, что я зроблю, ты ничего не можешь сделать это против своей воли, блядь. Та тільки ти вирішуєш, блядь, будеш ти робити чи ні. Окрім тебе, ніхто не вирішує. Я я не не Та не треба мені казати, ти собі скажи, мені не треба казати. Не я ж тебе посилаю. Це твоя справа, блядь. Ти що, один без роботи чи що? Ну тобі, звісно, робота важливіша, блядь. тобі ж по що тут люди живуть. І правильно? Тобі робота, а що тобі, блядь, люди? Для тебе люди не люди, не люди. тобі треба робота. Тобі важливо твоя робота, а не люди. Тоб... Так я ж кажу, тобі важливо твоя робота. Ти ж думаєш, що ти один на роботі. Я об'ясняю. Ти ще, б сюди прийшов, а будто тебе хтось звав. Хто тебе сюди звав? Та не можете, ви сюди заходити взагалі, розумієш, взагалі, без дозволу людей. Так як можеш, тільки ні. Ти що не розумієш чи що? Це неправда. В чому? А я тебе пускал сюда? Питание, я тебе кликал? Ну ты пришел, я тут живу, какого хуя ты сюда пришел? Чего ты сюда пришел? Я тебе кликал. Я, ну как при чем? А чем, блядь, что мне брать палку, пиздать тебе, блядь, чешу? Так я тебе пытаю, я тебе кликал? Нет. Я до тебе не прийшов. А куди ти, блядь, прийшов воду виключати, блядь? Ти воду, я хуй клав на твій водоканал, це не їхні труби, блядь, пиздуй давай, звідси. Давай пиздуй, слышь ти, блядь, ти не мені, блядь, кажи, щоб я їм розказував. Ти сюди прийшов, я тобі кажу, слухай. Так ти слухай. Так я тобі кажу, іди звідси, чоловік. Якого, блядь, дзвонка, блядь, з Небесної канцелярії, блядь. Дзвонка він, блядь, жде. Ти в прошлый раз тоже здав звінка, поки мене, блядь, дома не було, вимкнули воду, блядь, відрізали. Yeah, Та ви, блядь, я... як... Ну yeah, no, ти розумієш, висок... що ви yeah. як крыси працюєте, блядь? Ви приїхали прошлим разом, блядь, вимкнули воду і з'їбнули, блядь. Відрізали the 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 one one трубу, По наряду тобі приїдуть хату розвалять і скажуть, блять, що по наряду, бля. Приїдуть розвалять по наряду. Давай, езжайте, ціля, бля. Чуєш, що я кажу? Їдьте, давайте ціля. що ви, блядь, тут стоїте, блядь. Как за сват не, бля. Ну, не спорю, не ну так а что не спорю, так ты сам, блядь, спецом, блядь, лезешь, блядь, не спорю, блядь, стоишь, блядь. Там Та, у тебя работа, блядь, пидорастическая, понял, блядь, ебаться в душу, блядь. Так а что, значит ты пидорас, если не ты, не на пидорас. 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 А ты на пидорастической, а что ты на пидорастической работе работаешь, блядь? Работа а? Так какая работа, Тогда на, пидор... на пидорастической работе работают пидорасы, нормальные Даже люди там, блядь, не работают. работают. Ты что, не понимаешь, блядь? Логика отсутствует, блядь. Нормальный человек там, где пидоры работают, не может пойти, блядь. Да, так как том, блядь, Я как не это не о чем, блядь? Я тебе еще раз объясняю, там где работают, сука, пидорасы, там нормальные люди не работают. Где, блядь, нормальные люди работают? Нормальные люди, блядь, они по-людски поступают, они по-скотски, блядь. А ты, блядь, пришел, блядь, ты видишь, блядь, что на улице? Ты видишь, что на улице? Мороз, блядь. Что правильно? Ну что правильно? Вот скажи, что правильно? Ну что правильно? Ты мне не объяснишь, потому ну, что я тебя не пойму. Да, ты меня не понимаешь, Конечно, потому что ты пришел, как сука, оккупант воду отключать. И что, блядь? Ебанулся, одни пидорасы стреляют, другие свет отключают, третьи воду, блядь, вы что, ебанулись? Вы ебанулись, мужики, блядь. Я говорю, блядь, одни пидорасы стреляют, другие отключают воду, третьи, сука, газ, блядь, ты что пришел сюда? Ты че сюда пришел? Ты можешь объяснить, бля? Да, я чего? Кто тебя звал здесь, кто живет? Не, тебя кто-то звал. Не, не, Юра, ты звал? Кто тебя звал? Кто-то из людей, которые вышли, тебя звали. Не, не так и все, собрался езжать, давай, не, Ну давай, собрался езжать. Ну что ты тут стоишь, блядь, муроводишь. А что ты, блядь, делаешь? Ты что делаешь? Я стою здесь. Чего ты тут стоишь? Хорошо, я здесь стою. Чего ты тут стоишь? ты тут живу. живешь или что? А мне здесь хорошо стоит Ты тут живешь? Что такое? Ты тут живешь, я спрашиваю? Я здесь не живу. Я а чего не... ты стоишь? Так мне здесь хорошо здесь стоять. Ты оккупант, блядь, ты воду отключаешь, сука, ходишь у людей, блядь. Шкура, блядь. Вы, сука, будете висеть на столбах, когда люди еб... психанут. Да ты, мать, ты первый, блядь, будешь висеть, потому, потому что ты, блядь, воду отключаешь, я блядь, я людям, я блядь. Понял, блядь? Ты бессовестная, сука, скотина, блядь. Въебуй нахуй отсюда давай. Заебали вы уже нахуй, весь сука город, одни пидорасы свет отключают, другие пидорасы воду отключают, третьи пидорасы газ отключают, блядь. Да приятно, если бы тебе не было приятно, ты бы этого не делал, блядь, понятно тебе? Да это не объяснение, ты и я, блядь. тебе написали бумажку, ты тот, блядь, осел, блядь, ебаный, ходишь с этой бумажкой. А какое у него может быть открывание нахуй? У одного и у второго и у третьего зарплата, блядь. А... Главный хуй, блядь. В журнале Перец, блядь. Сука, заебали уже. Да они никто, они не могут вообще в априори никому воду отрезать, потому что они частная контора, блядь. Они к трубам, к воде, к свету, не имеют никакого ну, отношения. Да им насрать на детей, на людей в целом, блядь, вообще. Смотрите. Я свой сын... Я давайте едьте, блядь, правильно делайте. Я что тебе, блядь, караулик должен стоять? Правильно делаете, блядь. Нет, это нельзя. Хуя ли я тебе не должен, нельзя. блядь, говорить, правильно я делаю или нет? Ты, блядь, человек, сам должен понимать, что ты делаешь. Да он ничего и не даст. Кому он даст, блядь, оккупант? Что он может, блядь, дать? Бумажку, это блядь? Уели, блядь, вообще, блядь, в стране, блядь, сука, война, ты, блядь, ходишь, блядь, рассказываешь тут людям, блядь, я, я, я. Что я, блядь? На Михайловский... Да нахуй, кто такая Михайловская это? Кто такая Михайловская? Объясни, Пылья, кто такая все, Михайловская? Да, все, все а, да, блядь, вот именно та Михайловская и им подобные, они никто, понятно, Иди блядь? Да они мне не надо идти, блядь, здесь люди, блядь, управляют, блядь, они Михайловская. Что они, блядь, трубы сюда проводили? Они что, блядь, воду, блядь, сука, вырабатывают? Откуда у них трубы и вода? Так если ты не знаешь, мужик, так не надо, блядь, идти туда и делать то, что ты, блядь, не должен делать. Понятно тебе? А ты, блядь, иди, я тебе рассказывал, я тебе не рассказывал, я тебе ставлю в известность, блядь. Что, блядь, да? А знаешь, должен, Слушай, вали нахуй отсюда, ты что, блядь, сука, русский язык не понимаешь? Я понимаю. Так, блядь, я тебе на русском сказал, вали нахуй отсюда. Ребята, Иди Иди съебался Ребята, нахуй я. отсюда. Ребята, футу, блядь, футу, блядь, фирм, съебался я. нахуй, блядь. Я говорю, съебался нахуй, ты главный здесь, блядь, дирижер, блядь. Ты, блядь, здесь главный у них. Я у них не главный. А кто ты, ты блядь, такой вообще? Ты кто? Я? Да, ты. Начальник службы. Начальник, блядь, залезь нахуй и пиздуй, начальник своим начальник Я пиздую, И скажи, блядь. что идут они нахуй вместе Я с тобой, ясно? Вот скажешь, Тебе, блядь, понятно. Я что? говорю еще раз, блядь, приедешь больше хую едеть отсюда ты на это этой драндулетке, блядь. блядь. Да, ты блядь, чай. ты что, сомневаешься? Ты сомневаешься, блядь? Я, не Я, Я не тебе по уже раз не... по-людски летом, блядь, предупредил осенью, блядь. Ну и шо? Хуй пачко, шо, блядь? Ты нихуя не понял, блядь. А теперь, блядь, нахуй, ты поймешь, блядь. Да нихуя хорошего нема, дядя. Те хуи тебя не спасут, которые тебе бумажки пишут. Тебе ясно? Я говорю, те хуи ну, не за тебя, за твою шкуру думать не будут, ну, ты им нахуй не нужен. Ну, Это хуй ты за себя подумаешь, где, себя где ты за себя подумаешь? Себя знаю, где себя ты за себя знаешь? Ты, блядь, скот, сука, бессовестный. Что ты, блядь, сука, знаешь? Человек, ты, блядь, был бы знаю. нормальный, ты я хуй нормальный бы сюда человек. пришел, понял? Блядь, вот... Да что, блядь, я что, блядь, не понимаю, что, блядь? Ты, что, ты что, не делать? Делать? Да мне похуй, что хочешь, то и делай, да твой выбор, блядь. Я вижу, что ты, блядь, делаешь. Приехал, как пидорас, оккупант, нахуй. Воду хочешь выключить. Вот что ты делаешь. Ты бессовестный, сука, скот, понимаешь, блядь? Просто, блядь, бессовестный. Я бессовестный. Да. да. Никто не даст воду отключать. Поэтому можете спокойно садиться. Я все понимаю, почему начать. И дайте, пожалуйста, на Так, а что ты понимаешь, что ты понимаешь? Я тебе, блядь, еще там во дворе спрашивал. Что ты понимаешь? На каком основании вы приехали? Что ты понимаешь? Не наряд, не Я хочу сфотографировать. Какого наряда, бля? -а -а. Не обязан там давать пока, ну так а, ты не обязан, тогда Показать. езжай отсюда, если да ты вон никому вон. ничего не обязан. Так, Понятно? Блять? Сейчас блять? Сейчас сейчас не Все, давай езжай не отсюда. Не езжай, езжай, давай, давай. давай, Так а что правильно? Ну что правильно? Что правильно? Ты же тут Поставь. живешь, блядь, в, в этом я городе, что правильного? Прайдю, И у меня там ребенок шо будет лежать, Ну посмотри, блядь, ты пиздец, ты такой, блядь... Понимаю, Вообще, пластмассу. пластмассу. Где ты за людей, если ты а пришел ты в воду резать? Я Где? В суд, ты так думаешь. А так думаешь. Без... Я, раз, я это дом, так, думаешь ты. Раз, это так, так думаешь ты. Так. ты. Так я говорю, это так думаешь ты. У меня уже есть одно письмо, которое я писала в водоканал. не то письмо, Наряд, Дядя, по таким, да. как ты, составляют списки со всех структур, блядь, начиная с водоканала, блядь, и заканчивая, блядь, джеком. Запомни, составляются списки. Списки Вот с такими людьми, блядь, которые ходят, отключать свет, блядь, газ, воду, блядь. Я на линию, и мне сказали, что в военное время... Вот что, блядь. Простите, сфотографируйте этот наряд. Вот. Вот, значит, вы мне только что показали, дайте сюда, я сейчас буду ездить, у меня выходной день... Короче, давай, езжай.